Всем доброй ночи, друзья мои. Перед вами монгольская юрта, огонь, которому поклонялись монголы наряду с богами, поскольку считали, что огонь – это прародитель всех сил на земле, и потому как огонь согревал их, огонь помогал им готовить пищу, и вообще для кочевника это была очень важная, наиважнейшая стихия. И ханша, по крайней мере, кукла в одеянии ханши. И я хочу вам подарить один древний ритуал, который очень давно мне достался от моего друга, воевавшего в Афгане, в Чечне. Он умер молодым, потому как видел все ужасы войны, путешествовал по монгольской степи. Я уже как-то рассказывала о нем, и он действительно привез мне ценные тетради. Не книги теней, а именно тетради, в которых было переписано очень многое, собранное им у стариков, у местных ведьм. И благодаря ему я составила много монгольских ритуалов. Правда, составляла и свои работы, поскольку я знаю язык магии нескольких народов. Есть определенные термины магии, которые можно знать, и это помогает составлять заговор, даже если ты не знаешь языка. И я объясняла, почему я составляю различные ритуалы на различных языках, потому как у каждого языка есть своя сила и вибрация. Кроме того, почти 300 лет царившие монголы на территории Руси оставили большой генофонд, и у многих хотя бы капля есть кочевой крови. И, естественно, если это совпадает с их энергетикой, то получается очень быстро. И, казалось бы, совершенно европейской внешностью человек, проводя ритуалы монголов, получает больше помощи, чем от других ритуалов. Хочу вам сказать, что татары, которых называли одни из завоевателей Руси, на самом деле татары были почти что практически уничтожены, 70% именно монголами. И татары были вынуждены уйти на север, они были вынуждены уйти в сторону Крыма, в сторону верховья Волги и там осесть. Так что иго было все-таки монгольское. Просто по ошибке их назвали татарами и в Европе, и на Руси. Татарские ханы время от времени присоединялись в походах, точно так же, как и печенеги, и половцы. И это было нормально, поскольку это была как бы вынужденная мера для того, чтобы сохранить себя. Они должны были предоставить монгольским ханам войско. Но все-таки за золотым ярлыком русские князья шли именно в Орду. Самое страшное – это изучение того времени, понимание того, как князья между собой устраивали такую бойню, такие войны, что монгольские ханы порой поражались их жестокости и ненависти к друг другу и говорили, зачем нам разорять русскую землю, если их князья прекрасно с этим справляются. Вот всегда так междоусобица, она на руку врагам. Но, невзирая на это, благодаря монголам, если так можно сказать, было создано не одно государство.
Например, ближе к Северному Кавказу у нас есть государство Калмыкия. Там именно исконно монголы сейчас живут. Правда, у них наречие уже давно не монгольское, а они говорят на тюркском диалекте. Но это монголы. Они оставили свою древнюю веру. Потом это все перемешали с буддизмом. Это калмыки. Дети степей, как их называют, или сыны ветров. Благодаря их перемещению постоянному образовались тюркские маленькие ханства, которые называли татарские ханства. В итоге постепенно русские князья начали их присоединять. Это были северные ханства, это башкирское ханство, это Казанское ханство, это Астраханское ханство, это Крымское ханство, это Поволжье. Там образовались маленькие такие мелкие государства, ханства, которые окончательно были присоединены при Иване III. То есть вот это нашествие, вот это опустошение городов, абсолютная черная полоса в истории Руси и практически разорение, раздробленность того времени, она все же не прошла бесследно. Во-первых, перемешался генофонд. Во-вторых, я, человек, будучи то есть, в Татарстане, хочу вам сказать, что абсолютно европоидная раса уже, они и были европоидная раса уже в то время, когда перемешивались с монголами. Они были тогда европоидная раса, но на время поменяли немного, как бы переняли от них монголоидные черты. Через некоторое время татары вновь вернулись, скажем, к своим европоидным чертам. Немного, знаете, неточность в истории татар именно относительно того, что они тюркские племена, я бы не согласилась. Это определенный этнос, да, они взяли тюркский язык, но это вообще-то алтайский язык изначально. Но поскольку большая часть этноса, который говорит на этом языке, это турки, поэтому их назвали, то есть язык тюркский, это алтайский язык. Не совсем согласна, потому что в отличие от монголов, татары все-таки меньше всего относятся к монголоидным народностям и меньше всего относятся к кочевым народностям. Поскольку если у тюрков, если у тюркоязычных народностей взятые определенные, скажем так, традиции, обычаи, одежда, песни, это все взято у татар. Хотя они составляют меньшее количество, да, численность, чем, скажем, тюркский этнос. Но не будем сейчас углубляться в этом. Просто примерно, чтобы вы имели представление, каких времен относится вот вся эта история. Когда в Орду пошел в Орду Александр Невский, князь, великий князь того времени, чтобы получить золотой ярлык княжения, то пока он дошел в Орду, оказалось, что великий хан Гуюк умер. И теперь правит его супруга Огул-Гаймыш. И он попросил у нее ярлык в городе Каракарум. Он попросил ярлык великого князя, она ему отказала, но позволила дальше править Великим Новгородом. Это долгая история, речь не об этом. Речь о том, что когда он посмотрел на нее, он ужаснулся. Ему показалось, что перед ней сидит какое-то неземное существо. Он потом и назвал так, бесом ее назвал. Ее все боялись, ее считали ведьмой. Каракарум, а позже перенесенная столица Сарайберке,
построенные в верховьях Волги. Я хочу вам сказать, что я жила неподалеку от именно развалины, от этой местности Сарай-Берке, это Волгоградской области. Сейчас это село Царев. Там была столица Золотой Орды. И называлась Сарай-Берке, то есть дворец хана Берке. Дорогие друзья, вся сила этой женщины, Огул-Гаймыш, состояла в одной ведьме. Хотя я назвала этот ритуал в честь ханши Золотой Орды, но этот ритуал принадлежал не ей. И этот ритуал знали несколько человек вообще в эти века. То есть несколько человек одной семьи, которые передавали друг другу. И в конце концов это дошло до меня. Хочу вам сказать, что эта женщина, которая передала моему давнему другу, уже ушедшему из жизни Андрею, эти определенные знания, не только она, но эта женщина жила в городе Улан-Батор. Сейчас уже столица Монголии. Ну, там столица так условно называется, там большое село. И люди живут в юртах и не стесняются. Ну, это их генетика. И сказала, что она последняя, которая владеет этим заговором, а дальше уже кому он передаст, то есть она, следующий человек будет владельцем. Видимо, она знала, что, естественно, не он будет этим пользоваться. Ну, как бы там ни было, вся сила Огул-Гаймыш была в одной ведьме по имени Сахе. Сахе была монголоидной расы, но неизвестного племени. Относят ее к разным, скажем так, к разным таким версиям племен. Некоторые говорят, что она была из меркитов, как мать Чингисхана, но это не важно. Так вот, Сахе помогла этой неразумной, очень глупой женщине достичь власти. Я к тому, что магия может помочь людям, даже недалеким людям, достичь определенных целей, если они этого хотят, но при определенных условиях. То есть, как видите, для того, чтобы достичь власти, ей не нужно было ни особого ума, одаренности, силы воли, ничего-то еще, и красотой она особо не отличалась. Но с ней вместе, когда ее выдали замуж за хана Гуюка, с ней вместе прибыла в свите ее личная ведьма, скажем так. И звали эту женщину Сахе. И пока она награждала Сахе, в ее жизни все было хорошо. Когда она начала получать власть, когда она поднялась, когда она получила желаемое, стала править, как многие, да, у многих случается, они начинают думать, что это их заслуга, либо совпадение, либо считают, что они же уже достигли целей, ну зачем эта ведьма нужна и для чего ее награждать и благодарить. И это была ее роковая ошибка, потому что после того, как она последний раз обидела ведьму Сахе, и та ушла, убежала от нее, и она отправляет за ней гонцов, ее не находят, но находит ее помощницу, которую она приказывает топить в мешке. После этого жизнь ханши Огул-Гаймыш катится вниз. Хочу вам сказать, что самым любимым занятием этой женщины было совещаться с шаманами, проводить ритуалы, колдовать. Видимо, вначале она понимала, осознавала, что вся ее власть это исходит именно от сил. То есть силы ей дают эту власть. Но ей нужно было быть благодарной этим силам. Но поскольку она забылась, и поскольку она высокомерно решила, что эти силы
уже, собственно говоря, не стоит уважения, что она уже достигла вершины, силы ее очень страшно наказали. Ее судьба окончательно незавидная. Но вначале она получила эту власть. Так вот, подарив вам этот ритуал, я хочу вам сказать, если вы осознаете всю серьезность и будете благодарить, будете благодарны этим силам и понимать, откуда вы черпаете эту силу и энергию, то, естественно, силы будут дальше вам помогать. Если вы высокомерно решите, что это ваша заслуга, как решила она, они вам больше помогать не будут. У нее удел был еще страшнее, поскольку она все-таки была правитель. С вами будет помягче, то есть вам перестанут помогать, если вы просто забудете о помощи сил. Давайте немного расскажем о ней. Все-таки интересный момент истории и поучительный. Она была внучкой Чингисхана, дочерью Угедея, хана Угедея. И, скажем так, неправильно сказала. Она была, да, внучкой Чингисхана, но двоюродной внучкой. Говорят, что она была не родной дочерью хана Угедея. И она выходит замуж за своего сводного брата. То есть точно так же внука Чингисхана Гуюка. Угедей был пьяница, пьющий человек, и его жена Туракина Хатун, ее так называли, но при рождении Дорегене. Она все время угощала мужа, поддерживала эту страсть для того, чтобы править, потому что Угедей был в таком пьяном угаре и не понимал, то есть, что творится вокруг себя, и это давало возможность его жене, очень сильной, натуре очень умной, хитрой Дорегене, подкупить всех и править вместо него. Когда Угедей умирает, естественно, назначать должны хана Гуюка. Но Гуюк был еще малолетний, и матери удается на время перехватить трон с условием, что она отдаст, когда сын будет совершеннолетний. Когда проходит несколько лет, все понимают в Орде, что как бы ханша не особо спешит уйти из этого поста. Но все с этим смиряются до того момента, пока Гуюк не женится на своей сводной сестре по имени Огул-Гаймыш. И она не очень разумная была женщина, скажем так, глупая женщина. В истории осталась как одна из самых глупых ханш. И как она дошла до этой вершины, прям загадка. Но для них загадка, не для меня. Она подговаривает мужа. Говорят, что опаивает различными зельями. Он безумно ее любил, хотя нечего было там любить. Но он любил, подчинялся своей жене. Мы уже понимаем, почему и как. Уговаривает, значит, мужа, чтобы он свергал мать. Гуюк возвращается из похода, свергает мать, убивает сторонников, а мать бросает в темницу. И вот приходит звездный час Огул-Гаймыш, которая мечтает о троне. Естественно, она не любит своего мужа. И он ее, по сути, не любит, просто подчиняется по какой-то причине непонятной, но для нас понятной. И она начинает его усыплять, она начинает опаивать его всякими зельями. Ее называли ведьмой, сторонились, боялись. У нее был целый штат колдунов, шаманов. Она весь день проводит с ними. И постепенно, значит, муж начинает отдаваться страсти питья. Она его подчиняет, он становится просто подкаблучник, подчиненный. И пока муж был живой, как-то
смирялись ханы, поскольку это великий хан, никуда не денешься. Но когда мужа не становится, сразу же предлагают одного из, значит, правнуков Чингисхана, Бату, чтобы он правил. Однако ей удается удерживать власть долгое время в своих руках тем же самым колдовством. И она достаточно так прочно сидит на троне, и достаточно тяжело ее выгнать оттуда. Уже монгольские ханы даже смиряются с тем, что, наверное, будет она править, а после будет править ее сын Ходжа-Оглу. Ну и есть еще и запасной маленький мальчик Наку. Все у нее хорошо, и ярлык золотой она решает отдать великим московским князьям или нет, и все прочее. И в какой-то момент так случается, что она одерживает победу над мятежными ханами, которые собираются ее свергнуть. Она одерживает над ними победу, и приходит вечером, значит, Сахе, которая по обычаю должна была прийти после и получить вознаграждение за проделанную работу, проделанный труд. Тут ханша гневается, может быть, у нее было плохое настроение, уж не знаю, и она приказывает ее изгнать. Изгнать, и чтобы она больше не смела приходить за каким-то вознаграждением, поскольку она есть дитя великих богов, и Тенгри ей помогает, поэтому никакие ведьмы не могут как бы предъявлять претензии. То есть, может быть, ей было неприятно осознавать, что она чем-то обязана. Так бывает, правда, когда люди неблагодарные, они не хотят осознавать, что они тебе чем-то обязаны, и они пытаются тебя обнулить, то есть твою работу. И, значит, Сахай молча выходит, ничего не говорит и ночью исчезает. После того, как она исчезает, сгущаются тучи над головой ханши, и в 1250 году последний удар по ее власти наносит ее глупый поступок, когда посланники Франции во главе с Андре Лонжюма приезжают в Орду, Каракарум, и приезжают к ней с подарками для того, чтобы, ну, может, задобрить ее или как. Но она настолько глупая женщина, настолько темная личность, что она почему-то решает, что Франция принадлежит Золотой Орде. Она эти подарки принимает как задание. Говорит, что слишком мало для дани, и что Франция обязана и должна платить Орде, значит, дань. И французские посланники расстроенно уходят. После чего начинается совещание ханов против нее. И в течение нескольких месяцев Огул-Гаймыш не просто свергли, а ее, значит, обозвали подлой собакой. Это была ее кличка. Так она и осталась в истории своего правления. Ее пытали и в конце концов утопили ее в реке, привязав, значит, то есть в ковре ее укутали и утопили в реке, точно так же, как она поступила с помощницей той самой ведьмы Сахе. И через некоторое время ведьма Сахе появляется снова в Орде и начинает помогать следующему хану Бату. И мы знаем, что Бату был достаточно такой удачный правитель, и завоевания его известны, и вообще он остался в истории как удачливый и разумный правитель. Хочу вам сказать, что если ты обращаешься к колдовству для того, чтобы подняться, для того, чтобы обрести власть, ты должен уважать того человека, который тебе помогает с помощью сил подняться. Если ты, зазнавшись, забываешь о том, что кому и чему ты обязан, то ты можешь закончить точно так же, как эта женщина по имени Огул-Гаймыш. А сейчас я хочу вам подарить тот самый ритуал. Я хочу вам сказать, что этот ритуал нужно проводить тогда, когда у вас иного выхода нет, когда суд, когда просто
Можно сказать, перед вами, ну, не дай боги, конечно, срок светит за что-то, ни за что, ни про что. Когда у вас отбирают ваше имущество незаслуженно, когда враги над вами, уже тучи сгущаются, когда вы чувствуете, что вас преследует, и это очень опасный враг, вы можете провести этот ритуал 3 ночи кряду. Вам нужен черный алтарь, источник огня. Здесь я возьму сухой спирт. Вообще никакой разницы, какой может быть источник огня. Зажигайте, нужно держать в руках или положите на что-нибудь, чтобы руки потом, ну, не пострадали. И вы должны поднять этот огонь над своей головой, вот так держа источник огня, и произносить 13 раз это заклинание. Можете положить рядом как-нибудь так, чтобы вы могли читать. Произносите, ставите огонь обратно. Как только этот человек, который вас преследует, отстанет от вас, вы обязаны той ведьме, которая вам это передала, что-либо подарить. Для алтаря, то есть откупиться. Вот к чему я вам рассказала эту длинную историю? Для того, чтобы вы не забывали, что случилось с той самой Огуль-Каймыш, которая с помощью подобных ритуалов получила власть. И что с ней случилось после, когда она вместо благодарности обнулила работу ведьмы и унизила ее. Более того, хотела убить, но не смогла. Так вот, это сильный ритуал. Делать ее только при необходимости. И как только он у вас сработает, как только ваше дело решится, вы должны будете откупаться. Если вы не откупитесь, силы вам больше не помогут. По крайней мере, сила этого ритуала точно не поможет. Я надеюсь, что вы меня поняли. Потому что я считаю, что нужно следовать той самой традиции. Раз уж там сказано, что она пришла за откупом, значит, за этот ритуал нужно откупаться. Это один из тех ритуалов, которые эта женщина проводила для ханши, помогая ей обрести власть. Это очень древние слова, очень сильные слова. И они принадлежат очень сильной женщине, поскольку она смогла эту глупую, по сути, тупую просто ханшу поднять до такого уровня. Значит, у нее была сила и возможность всех подчинить, всех успокоить, всех расставить по местам и, в конце концов, эту недипломатичную, недалекую бабу посадить на ханский престол. Но как только недалекая баба решила, что это ее заслуга и нечего благодарить, она скатилась вниз и очень плохо закончила. Это запомните. Теперь ритуал. То есть слова на монгольском. Еще раз, огонь, источник огня нужно держать над головой и 13 раз читать это. Оставьте догореть, и все, ничего не нужно. Откупаться будете, когда все получилось, когда все получится, когда уже вы довольны результатом, вы должны откупиться. Как по традиции, как там было сказано, как она должна и обязана была сделать, но не сделала. К своей же беде. Итак, начнем. Итак, подобные ритуалы проводим только в сумерки. Не буду напоминать еще раз и снова. Луна и прочее не имеют значения. Просто сумерки, любой день, то есть любую ночь. Сюнс йомнет. Сюнс дорно дахине. Сюнс барун. Сюнс хойт. Намайк. Сон соч. Бурхант надат хуч йогдог. Би бол салхи. Би гал байна. Би кхере. Би чоно. Би бол делхин захирач. Мини хюсел байх болно. Сюнс йомнет. Сюнс дорно дахини. Сюнс борун, сюнс хойт. Намайк сон соч. Бурхант надат хуч йогдог. Би бол салхи. Би галбайна.
Бикхере, бичоно, бибол, делхин захиракч. Мини хюсет, боих болно. Я читаю как можно более ближе к интонации монголов. Сюнс йомнох. Сюнс дорно дахини. Сюнс берун. Сюнс хойд. Намайх сон соч бурхант надат. Хуч йохдох. Би бол салхи. Би гал байна. Би харе би чоно. Би бол делхин захиракч. Мини хюсейд байх болно. Я могу, конечно, гортанно читать, вы просто произнести не сможете, поэтому я специально читаю так, чтобы вы могли понять. Один раз гортанно, второй раз более ближе к вам звуки. Сюнс йомнок, сюнс торно дахини. Сюнс барон. Сюнс хойд. Намайх сон солч. Бурхант надат хуч йохдох. Би бол салхи. Би гал байна. Би хере, би чоно, би бол дахин захиракч. Мини хюсет байх болно. 13 раз. У вас все решится настолько быстро, что вы удивитесь. Пользуйтесь этим ритуалом очень выборочно. Особо не тревожьте эти силы, если у вас нет той самой сильной опасности, когда уже выхода нет. Еще раз, если у вас близкий человек не может провести по той причине, что сидит или в плену, или на войне, только тогда вы можете за него просить. Значит, кладете на алтарь его фотографию или вещь и просите. Вот тогда можно, только в этой ситуации. А в остальных ни за кого вы ничего проводить не имеете права. Это для таких экстренных моментов, когда человек просто либо в реанимации лежит, либо на войне, либо сидит. То есть вы провести этот ритуал, чтобы его вытащить, это или да, или нет, не для этого проводится, а именно если там у него есть опасность, и вы боитесь за его жизнь. Вот тогда можете провести. Я надеюсь, все поняли. Всем удачи и не следуйте примеру этой ханши. Будьте разумнее.